Жамсо Тумунов. Пролетает ветер степной, птицей кружится надо мной, клонит ивы гибкую ветвь. Ты откуда летишь? Ответь. Ветер окна мне распахнул. Издалека я услыхал нарастающий мирный гул. Это бурно ревет Байкал. То доносятся битвы гром, кони ржут, скрежещет металл. Это зов трубы серебром прозвенел и росой упал. И от подвигах сыновей, защитивших отчизну мать, буйный ветер родных степей, прилетев, спешит рассказать. Вновь на запад умчался он, нашим воинам он понес от родимых степей поклон, свежий шум весенних берез. Из Улуса сыну домчал он наказ старика отца, чтоб в Берлине сын побывал, чтобы храбрым был до конца. Дым цветущих черемок бел, ветер мчится, крылом звеня, в молодых ветвях прошумел и росой обрызгал меня. Сходы юные теребя, ветерок мой весенний, вей, я встречаю песней тебя, вольный ветер страны моей.